Привет, дорогие друзья, с вами Nanux, и сегодня я вам покажу, как взломать Geometry Dash. Так, все очень просто, ребят. Пишите. Скачать. Я так написал. Взломанную. Пишите на английском Geo. Я, если что, ребята, оставлю ссылки, как пишется правильно Geometry Dash. Ну, вот. Geometry Dash. Никогда не качайте до .2. Таб разман. Так, вот, смотрите. И ищите вот это. ng android будет написано. ngandroid.ru. Так, видите, тут всякое такое. И листайте вниз. Либо полная версия, либо все заблокировано. Если нажимаете на все заблокировано. И нажимаете скачать. Я качать не буду, так как у меня уже все установлено. Все честно и, ребята, правильно. И думаю, вам это поможет. Ну, а с вами был Nanux. С вами удачи и всем пока.